экономика, политика, это такие, понимаю, вещи, которые, одно предопределяет другое, второе предопределяет первое. То есть никогда невозможно предотвратить направление политики без экономических потребностей. И экономические потребности никогда не возникнут без направленных политики. Это во-первых. Во-вторых, вот вы считаете, что политика важнее, и, наверное, это самая главная проблема нашего Казахстана, потому что вы парламентарии, депутаты, Это первое. вы сказали, что нужна это, сильная децентрализация. Ну, я с этим тоже это, ну, это не согласился, поскольку масштаб государства, ну, относительно других государств, у нас небольшой. Thank mm -hmm. областного и местного самоуправления на двух уровнях. То есть вот эта середина, она практически не, не нужна. Да, да. да, вот не так И третий э, Принцип, вот вы сказали, что, допустим, мы должны... И в нем написано, что мы имеем парламент с президентами, ну, И, допустим, если не будет какой-то взаимной доим зависимости правительства от президента, парламента, то тогда -то рушится принцип вообще, вот, разделение две власти на три третьи власти, то есть законодательный, исполнительный, доконтрный и судебный, взаим и взаимозависимость, и принцип взаимозерности. То есть, когда если вот правительство или парламент получит... себя рядом с Каширином. А также, что здесь Вазарова. Я просто считаю, что это пересудный, да, которого? Он ушел на работу, ну как можно? Еще и на работу. Добой, я, я, начну, я начну тогда с последнего, потом буду отвечать на, на следующий. Вы знаете, Кыргызстан это не только война. Я знаю тысячи тысячу тысячи людей, которые по этому. Я с вами абсолютно не согласен, когда вы говорите, что как я могу сидеть с Хамчук Вот ответ. Я хочу построить парламентскую страну в Нравится вам это или нет? Я за это буду бороться. Это моя политическая видение. это моя позиция. Поэтому хамчук как партнер, как политический партнер, меня устраивает. И я хочу баллотироваться в следующие парламентские выборы, имея партнера с юга. А что в этом плохого? Если я, северный, холостый, хочу работать в тандеме с южным политиком, который имеет достаточно сильный авторитет на юге. Это же хорошо. Это же нас объединяет. Мы же и становимся лучше. Можно я закончу? Я думаю, это ответ, да? Парламентаризм, то, что вы говорите, в Конституции написано, это есть он хороший или плохой, мы должны находить общий В чем хороший парламентаризм? Вот в этом хороший. Даже если, если он мне не нравится, мне надо с ним работать, терпеть, и мы друг друга через это воспитываем. И мы становимся единой нацией. А, теперь, я бы второй стать. Ну, не видели, я занимался другим делом. Возможно, как вы, возможно, не... Ему, ему повезло, что вы его не видели. Да. Потому что да. сейчас бы вы на него повесили еще и ботинки. Да. А теперь да. насчет, насчет децентрализации. <как> вы сами говорите на ответ на свой вопрос. Власть должна быть взаимозависимой, взаимоконтролирующей. Но ни одна власть, ведь, я имею в виду, ветви власти не должна стать выше. У нас вот это нарушено. Президент, который не является никаким институтом в Казахстане, сегодня встал в И президент сегодня выполняет роль и правительства, и парламента, и суда, и правоохранительных органов. Вы правы, вы правы. они все должны стоять на одинаковом уровне. Баланс святой власти. Вот, вот эта система политическая. Я и об этом и говорю. Можно отвечать? Хотел бы в первую очередь спросить, вы закончили презентацию или нет? Если да, то я задам вопрос. Если нет, то я попрошу может закончить, я потом Хорошо, я закончу, да, тогда. Теперь, почему вы должны создать пять важных институтов, о которых я говорил? И почему вы должны пускать пять принципов и процессов? Я бы сказал на всю мощь. Мы не должны держать. Сегодня, когда есть сильная президентская власть, эти процессы не пускаются. То есть президентская власть давит их. Я вам приведу пример. Опять же, вы можете со стороны видеть и говорить. Мы баллотировались три человека в премьер-министре. Я, Бабанов и Нарима В то время хоть какая-то конкуренция в парламенте. В отношении поста премьер-министра можно сказать была, да? Ну, нас хотя бы пустили. Хотите баллотировать? Идите баллотировать. Мы согласны. А голосовать это одно, потому что есть все-таки коалиционное большинство, они должны голосовать за своего. Но для того, чтобы могли люди говорить в свою программу, первый раз, когда мы выбирали премьер-министра, мы создавали такую атмосферу. Когда мы все могли говорить в свою программу и выходить в парламент. Но во второй раз, когда президент взял руководителя своей администрации и сказал, вот он будет премьер-министром, и другие даже не имеют права выдвигаться, что это такое, это конкуренция или нет? Президент этим дал сигнал. Те люди, которые хотите стать премьер-министром, вы должны иметь дело со мной. А если дело не будет иметь со мной, вы никогда не станете премьер-министром. И конкуренцию он, когда поставил Джадбрюс от Убалдыва, он убил. А может, все равно

Дело в том, что президент была ласна, лидер меня не собрался трахнуться, то есть сознательно дает сигнал. Премьер-министр может стать только тот человек, кого я хочу, кого я не хочу, он никогда не станет. То есть нас всех он толкает в другое политическое пол. поле. А это... вы идете? А мы идем, -то. а мы идем. Я открыто иду, но сколько политиков идут закрыто?